Я лежала на диване, слышу взрыв. Летит, чтобы летело, но я не видела, чтобы оно летело. Но тем не менее, это было очень страшно. Ну что, два прилета, по-моему, было, два удара. Окна посыпались, двери задрожали, ресторан разбит и все разбито. Нету окна. Все посыпалось. Это двери выбило, стекла. Потом продвинуть идти дальше. Вот спальня. То же самое. Окна нету. Это было очень страшно. Это не первый раз у нас отрывается дом. И, во-первых, трещины появляются. И очень-очень жутко. Все у меня так всё не спала, только легла где-то минут 15-10, вот так. Как летит вот это все в окно. Я как ускочила и думаю, господи, что случилось, откуда это взялось. Села на кровать, стекла летят, все летит на меня. Очень я испугалась, а меня колотит до сих пор, колотит. Я не могу остановить свое сердце. Будемо допомагати записувати людей, видавати їм те все, що необхідно, закрити вікна, кришу та двері. Ми привезли, заплановано нас 400 листів ОСБ та 2 кілометри пластикової плівки.